Здравствуйте, добрые молодцы красный девиц! Здравствуйте, друзья! Мы сейчас сидим на Северном Урале, в природном месте силы, и Азован Царевич прочитал книги известного русского писателя Сергея Алексеева и был очень впечатлен. Там действительно показаны очень яркие образы русской культуры, русского духа, которые нам всем... Надо воплощать. Ведь писатели во все времена не направляли развитие народа, вот. И поэтому в каждом народе есть свои гениальные писатели, которые являются ключевыми. И главные идеи, которые меня вдохновили и которым я стараюсь следовать в своей жизни, это первое – это добывание времени, что вот я узнал из твоих книг, что это очень важно не проводить время, а добывать. Второе – повиновение року потому что у нас в обществе принято бегать от рока, и сам я тоже это практиковал, а потом понял, что надо идти и повиноваться року, и делать то, что надо. И третье, что меня в твоих книгах очень сильно задело и вдохновило, то, что показаны яркие очень образы мужчин и яркие образы женщин в обществе, где сейчас все смазано, вот это вот равенство полов, мужественные женщины, женственные мужчины, вот. И сейчас вот такая наблюдается кругом городская суета, большинство людей в городах живет. И вот люди забыли, что такое добывание времени. Что это самое главное. И что можно везде успевать. Вот эти три вопроса, три направления, они очень плотно взаимосвязаны. Взаимосвязь настолько прочная, что как раз все части вот этого триединства укладываются в одно. Мы говорим или мы говорим о времени, и тогда мы говорим о настоящих мужчинах и женщинах, тогда мы говорим о состоянии нашего духа, все увязывается вот во время. Время мы перестали мы перестали понимать, что мы живем. И мы перестали жить и проводить время. Вот эта расхожая фраза у всех на устах. Хорошо я провел время. Вот эти словосочетания проводить время, это, я считаю, вообще для человечества, и в частности для России, для россиян, для русских людей, это преступно проводить время нельзя. Время нужно проживать, нужно гоить. Вот отсюда возникло это слово «гой». Гой, гоить, жить Надо проживать каждую минуту Каждую секунду Каждое мгновение нужно проживать И тогда жизнь будет бесконечно длинной И тогда жизнь станет Структурно выстроенной Она станет гармоничной и все к этому приложится, и в том числе приложится нормальные отношения между мужским и женским началом. Вот это состояние добывания времени, добывания времени. И знания, ты его как раз знаешь, когда, когда время добываешь, оно растягивается. Его оно столько, становится надо. бесконечным. Просто. Оно даже его даже много для одного отдельно взятого человека. Получается так, что его становится много, когда человек начинает проживать. Он не жить, а проживать, гоить. Вот это состояние Гоя. Состояние Гоя это человек, состояние человека, который четко, совершенно определяет себя во времени и пространстве. Вот mm -hmm. Урал. Урал это центральная такая материковая часть России, которая притягивает к себе и европейскую, и азиатскую части. Не случайно граница двух материков, двух самых, самых великих материков, проходит по Уралу. Это можно сказать, что это разделили случайно, но сам хребет Уральский, сама горная страна, горная цепь, она даже возникла не случайно, она возникла на стыке двух плит мощных литосферных плит, которые сжались и когда-то образовались горы. Так здесь особые структуры вот времени могут формироваться. Вот, вот я к этому, к этому и подвожу, что Урал это нулевой пояс России, mm -hmm. это нулевой час, вот как у нас мы по времени европейскому живем, но это вот нулевой, нуль. Вот отсюда нужно и брать отчет времени. А почему, собственно, я и оказался на Урале, и почему вся жизнь, большая часть жизни разумной, такой, осознанной, связана с Уралом. Потому что я почувствовал, что время здесь имеет особую структуру. Время здесь бесконечно. И здесь очень маленькая плотность населения. Ты вот говорил, что когда люди вместе, ну, как города, вот это все, скученность, то теряется время, люди не управляют временем. Время, а когда... время начинает делиться да. на количество людей, угу. присутствующих в данную секунду или в данное мгновение. И его не хватает. В городе, вот вы заметили, в городе его все время не хватает, ты никуда не успеваешь. Ты пытаешься сделать какие-то дела, тебе нужно успеть в 10 мест и делаешь всего 5. 5 остается непрожитых дел, несотворенных дел не сотворенных не, дел, не совершенных дел, в том числе и творческих. Я большую часть жизни прожил в городе, естественно, в городах, в разных городах. Но э, вот это успокоение, когда пространство наконец-то у утряслось и стало стабильно стабильным как горный хребет mm -hmm. это я почувствовал только на Урале я это и раньше чувствовал когда приезжал на Урал а вот за два года жизни на Урале такой постоянной жизни уже на Урале я почувствовал что да вот я наконец заикарился заикарился причем заикарился и почувствовал что ну вот э, у меня время настолько растянулось, я за два года жизни на Урале написал четыре романа и самое главное оно, такой плодотворности раньше не было. Не было. Это просто я уже не буду говорить, откуда что берется и как, но э, вот эта сосредоточенность, я успеваю все, mm -hmm. у меня хватает да, времени. времени, вот я постарался ответить сразу на три вопроса, в, том числе, в том числе на вопрос о мужчинах и женщинах, потому что я считаю, задача, задача всякого творческого человека создать образы по половому признаку. Мы должны оставаться и чувствовать себя, чувствовать себе свой половой признак. Всегда, всегда в любом состоянии. Mm -hmm. Я говорю так грубовато, половой признак, да, потому что сейчас этот признак растерт, размят, раз рассеян. Mm -hmm. Пусть меня назовут там нетолерантным, пусть меня называют каким угодно, значит, но я презираю садом и гоморру, этот грех садома гоморский, я презираю все отношения связанные с этим. Я презираю законы, которые дают право на, на, однополые браки и так далее. Я презираю и протестую против этого. Ну и вся и, Россия так себя, и вся Россия еще, протестует. У нас нормальные люди в основном. Да, потому что у нас пока, пока мы не заразились вот этой чумой 21 века. Западной Да, а когда-то эта чума, она чума-то древняя на самом деле но вот э, раскопали как сибирская язва раскопали старую могилу старую могилу э, откуда в, а сибирская язва она может быть сто лет в могиле как бы вот Скотокладбище, сто лет угу. там пролежать и снова выйти на свет и снова разить живущих вот, это вот такая она живучая вот это э, значит пропаганда однополости это как раз вот вот это как сибирская язва. И надо просто вакцину. А вакцина находится в России. И Россия, я уверен совершенно, Россия научит жить. Весь мир научит жить. Я не говорю, что значит, она даст какую-то новую идеологию там и так далее. Я этого не касаюсь. Россия научит жить. Без войн народы в скором будущем, без войн. И по древним, природным началом мужского, мужского и женского начала. Да. А вот еще современные люди вообще забыли, что такое поминовение року. Потому что, опять же, западная пропаганда идет, что делай то, что приносит наслаждение, делай то, что вот легче. А И... вот это вот повиновение Року, оно как-то вообще подвинуто. Я почему? Да. почему? Наоборот, говорят, С... роковая женщина, что-то страшно, хочется да. сбежать. Роковые обстоятельства, люди хотят сбежать от них вместо того, а чтобы это пойти не, на. Неправильное него. понимание Рока. Рок это судьба, это то, что у тебя на роду написано. Можно пытаться изменить Рок, но это бессмысленное занятие. Мы. Но им занимается большинство людей. Занимается большинство людей, потому что. Психологически нас давным-давно настроили на то, что мы кузнецы своего счастья. Мы сами, да, мы сами, но повиновение року – это не слепое повиновение и не слепое следование по какому-то там божескому пути, да, или там предопределенности какой-то. Это осознанное повиновение року. Не надо ломиться в закрытую дверь. Рядом может быть оказаться проход совершенно, совершенно открытый, парадные ворота распахнуты настежь, а мы ломимся в стену, пытаемся пробить стену. И мы, да, пробиваем, но набиваем только шишки. А в результате рядом оказывается наш вход. Но вход сопряжен всегда, обычно вход сопряжен, с настойчивой духовной работой, а нам душу свою пестовать иногда просто лень, иногда мы не считаем это нужным, мы думаем, ну потому что мы живем в мире потребления, в материальном мире, тот, который ориентирует человека на достижение потребления, потребляй и живи, и потребляй и властвуй. Вот вот так, примерно вот такой постулат проповедуется, поэтому нам говорят, да, надо зарабатывать деньги, надо там отдыхать и так далее, но ради чего и во имя чего все это делается. А как раз роковой, роковой, путь, роковой путь, путь судьбы, путь предопределенности не, не фатальный. Это у нас рок это фата, фатализм. Вот связали рок и фатализм. Это твой жизненный путь. Твой жизненный путь это та твоя жизнь, твое, твое состояние Гоя, которое ты должен выпистывать в себе. Выпистывать в себе, потому что никто за тебя этого не сделает. Человек строит свою судьбу сам, но повинуется року. Ура! Ура! Добрый молодцы и красные девицы, мы несколько дней Сергеем Трофимовичем учились повиноваться року, махали топорами, как настоящие мужики. Правильно. Добывали время. И желаем всем добрым людям тоже научиться это делать. И обязательно читайте книги Сергея Алексеева. Это очень важные книги, чтобы понять русский дух и стать нашим человеком превратиться из изгоя в Гоя. Ура! Спасибо.